Друзья, стройка начинается. Это копка котлована, можно сказать, первый этап строительства после проектирования. Вот в этом месте будет беседочки стоять у нас. Ну а так выглядит начало стройки. Первый трактор, первая траншея, первый рабочий. Погнали! Так, что мы здесь имеем? Вот с той стороны у нас идут столешни. Тут тоже у нас столешенька. Тут казан, это мангал. А здесь будет плита газовая. Ну и вот дымоход сюда пойдет. Ну вот уже на таком этапе у нас строечка идет. Как, Дим, этот этап называется? Дымосборник. Но есть завершающий этап, это не завершающий, это этап такой, наверное... Это выше, ну, на 65%, на 70% уже все 65. готово. Ну, то есть такая арочка мангальная. Казан у нас уже готов, поэтому этот процесс, можно сказать, закрыли. А вот здесь Я бы сказал, самый муторный. самый муторный, да. И еще у нас вот такой момент, у нас здесь печь 500 на 500, ну 520 на 520 под казан, который 12 литров. И сейчас вот заказчик, вначале вопрос задавали, он говорил, не надо мне большой, пусть будет такой. А сейчас он смотрит и говорит, что-то маленький. И вот будем думать, что можно сделать с ним. И сюда как раз одна. Два доска, и сюда одна. И там уже опять вниз. Да, там так вот.
это еще не конец, это была только первая серия. Скоро выйдет продолжение, это полный видеообзор готового барбекю комплекса. Если вам понравилось видео, обязательно поставьте лайк и подпишитесь, если еще не подписаны. До скорых встреч на нашем канале.